Украина одна из самых курящих наций в мире. Но мы, к сожалению, рекордсмены не только в потреблении, но и в контрабанде сигарет. О том, как нелегальные сигареты перемещают через границу, снято уже десятки репортажей. Сигареты в дверях автомобилей, двойной потолок в фурах, бегающие через реку челноки с ящиками сигарет и одинокие бабушки с блоками. Но все это лишь конечный этап контрабанды. Интересно ведь другое. Для такого потока нужен надежный тыл чиновников, нужны склады и магазины для своих, нелегальные производства и, главное, прикрытие правоохранительных органов. Наши журналисты начинают цикл материалов о том, как устроен мир сигаретных контрабандистов, кто же продает сигареты оптом вблизи границы и как пискалы и МВДшники реагируют на работу таких магазинов. Детективная история о том, как наши журналисты закрывали крупный, нелегальный склад контрафакта, а местная полиция им мешала. Смотрите, будет очень интересно. Украинская граница похожа на денежный портал перенеся через который в Европу ящик сигарет, можно неплохо заработать. Мы сейчас находимся в поселке Деловое. Данный участок государственной границы Украины используется для э, нерегальной переправки податизма именно сигарет. Вот она речка Тиса, через которую контрабандисты и переправляют сигареты. Переправив на ту сторону всего лишь один ящик сигарет, можно заработать до 250 долларов. На каждом участке границы свои особенности контрабанды сигарет. Здесь ящиками бегут через реку. На автомобильных постах пытаются провести, спрятав их в обшивку автомобилей. Двойная подлога, потолок, двойная работа, двойная передняя но откуда же сигареты берутся у контрабандистов? Где они их покупают и по какой цене? А главное, кто является поставщиком сигарет для нелегальных контрабандных складов и магазинов. Чтобы это понять, достаточно посетить несколько пригомничных городов или поселков, напичканных магазинами со специальной продукцией для контрабандистов. И пока пограничники на таможне ищут каждую нелегальную пачку сигарет, у них в тылу процветают целые сигаретные прииски. Есть такая проблематика, и она характерна, в том числе и для Владимира Волынского района, и мистера Владимира Волынского. Это город Владимир Волынский, находящийся в 15 километрах от границы с Польшей. Здесь практически каждый житель связан с контрабандной сигарет и знает, что и где купить. А тут казали магазин с игроками едешь за новую почту. Не подскажете, тут должен открыться. А у кого открываются? открывается? Вроде в 9. В 9, Ну мы правильно приехали сюда, да? Ага, дякую. В это сложно поверить, но в магазинах для контрабандистов нет кассовых аппаратов. Товар можно приобрести даже за валюту. А для особо экономных есть сигареты без акцизной марки. Мы отправляемся в один из таких магазинов. Вот нам туда. Видишь, там машины стоят. Как местные правоохранители, давай, ты продам, покажу. Ну, Помогают таким торговцам в их бизнесе. Информации Не, не может кто там занимается А кто коллеги, коллеги. Ну кто? А те, кто хочет с ними бороться, не имеют полномочий. Па, склад закрыли. Я... А что его начинает этот склад? Итак, начнем. Это складская территория во Владимир-Волынском по улице 20 июля 8А. Здесь функционирует один из главных торговых центров для контрабандистов. Вот он, неприметная маленькая дверь владеет этой точкой. Вы не поверите, Леди Гага. Нет, не это а местная. Некая Якимчук Лариса Владимировна. Местные ее боятся, как огня. Я выбачаюсь, а вы не подскажете, кто властник этих помещений? Да, можно знать. И, и вам нужно, кто его и еще там за Магазин функционирует с 9 утра и до 10 вечера, отгружая контрабандистам без сигареты, паленую водку и даже спирт. Отгрузка кипит бойко. Кому кульками, кому ящиками. Идем затариться и мы. Работая без страха, продавцы даже распечатали прайс-лист. Цены аппетитные. Кроме сигарет есть водка, виски по 55 гривен и даже спирт 350 гривен за 6 литров. Самая дешевая пачка стоит всего 9 гривен 30 копеек. Белорусский фест. А брендовая Мальбора от Филипп Моррис всего за 16 гривен. Нахальству нет предела. Вот поляк покупает два десятка блоков сигарет без акцизной марки, еще и за злоты. А вот кто-то берет блоки Минска, тоже без акциза. Каждый покупатель берет минимум на полторы-две тысячи гривен. Берем и мы из недорогих. Легкую упаковочку, дайте, пожалуйста производства Львовской табачной фабрики. Только что вот в этом магазине мы купили упаковку сигарет Лифа, предназначенной только для Duty Free, производства Львовской табачной фабрики. Но сразу после покупки нас раскрыли, и магазин оперативно закрывается. Да. Добрый день. Добрый. Ничего вы делаете? Ничего, сигарету а вас кай. купили. А, а там что Мы Милицию. А то что мы зачинали? А торговцы, естественно, пытаются скрыться. Мужчина, зачекайте, Что вы делаете? Вы меня задавите. В спешке они забывают в магазине и кассу, и товар, и даже кота. Мы вызываем полицию и фискальную службу. Ведь продажу под акцизных товаров, коими являются сигареты и водка, контролируют именно они. Зафиксованы на легальный магазин цигарок и горилки. А мы бы хотели вызвать сюда патруль и, и представителей фискальной службы. Но приехала только полиция. И то слегка напугана, делая вид, что первый раз слышит об этом складе-магазине. Давай ты пройдем, мы а покажем. Ну, да, да. Ну, ситуацию, что мы зафиксировали магазин продажу педакцизных э, товаров, нелегальный. Я представники фискальной службы Сарыласа? Нема. Хотя покупатели, подъезжающие к точке, говорят, что она работает уже не первый год. Зараз приедут, просили почекати. А что хотели взять? Ленца, бутей, буй, ага, багато? Нет, бог. А давно вони працюють тут? Но рих вже ездит и сюди за ним. Не достать. Сделав свое дело и изъяв у нас блок сигарет, полиция покидает место преступления, даже не оставив охрану набитого деньгами и товарами магазина. А податкова проеде? Я представники фискальной служби Сарлас. Нема. Оказується, в пригранічному місті, нелегальным нелегальним подакцизом, немає работников государственной фіскальної служби. Скажіть, будь ласка, ви отримували, отримували від 102 таку інформацію? Е, так, нам дзвонили. Ми отримали, ми таким не займаємося, сказала начальниця перед передавної області. Нема такої робочої групи. Ну, ви розумієте, що е, через годину-дві на цьому складі вже нічого не буде. Достаємо козлі різну рукава. Телефон борца с седьмыми айфонами Романа Насирова. Добрый день, Роман Михайлович. Добрый. Можете ли вы поспособствовать тому, чтобы ваши представители сюда приехали? Можете мне я разберусь там за почему они едут? Ну, возможно, вмешательство лично главы государственной фискальной службы Романа Насирова поможет таки решить проблему существования контрабандных складов на территории Владимира Волынского. Но пока поднятые по тревоге фискалы мчат спасать репутацию Насирова, на склад начинают съезжаться администраторы Леди Гаги. С одной целью вывести склад. Полиции-то нет. Склад закрыли. Еб... А что вы этот склад? Заезжай! Что, что вы, что вы мы вообще выходили, вы вот так вот и происходит. Здесь никому ничего не нужно. Фискальная служба приезжать не хочет. Полиция сделала свое дело формально и уехала. Ну а теперь э, владельцы нелегального товара пытаются его отсюда вывести. Мы вынуждены опять звонить 102. Это было выклик. тут приехали автомобили, и будут выгружать склады с товарами, которые мы зафиксировали. Мы хотели, чтобы оперативно приехала милиция и зафиксировала это. За несколько часов дежурства возле склада в магазин за товаром пыталась проехать около сотни автомобилей. Почти все они на польских номерах. Приезжали даже атошники. Если учесть, что каждый берет минимум на полторы-две тысячи гривен, то выторги здесь сумасшедшие. Приехавшие оперативники фискальной службы сразу бросаются в бой. Но абсурдность нашего законодательства просто шокирует. Даже в таких оперативных случаях они не могут зайти на этот склад. Вот он товар деньги и документы а арестовывать нельзя. Чтобы попасть в помещение, фискалам нужно пройти семь кругов ада. Дело, открытое в МВД, передается в ГФС. Фискальная служба должна привести его в Луцк, 75 километров. Закрыть дело, подписать у прокурора области, передать в суд, который должен провести судебное заседание и выдать ордер на обыск. Только потом можно врываться на склад. Но сегодня нам везет. За нас играет глава фискальной службы господин Насиров. Поэтому недельную операцию удалось провернуть за 12 часов. Спустя ровно 12 часов мы начнем. Благо, милиция, склад и магазин сберегла в неприкосновенности. Или нет? Сейчас узнаем. Практически пусто. Пол ящика сигарет И несколько упаковок водки и спирта. Каким-то образом Леди Гага сумела вывести весь товар, несмотря на присутствие полиции. Об объемах здешних продаж говорит количество пакетов для сигарет и машинка для счета денег. Да, дядя, ты все знаешь, нам. Кто нас дал? И кот нам рассказал, Оказывается, пока мы с фискалами ездили изымать в МВД дело, охранявший склад полицейский крепко зажмурили глаза, пока ребята Леди Гаги выносили товар. Помните кота за дверью? Так вот, когда мы вернулись из отдела полиции, он уже был на улице. Добавок вот как прокомментировал наше появление в городе и шум вокруг магазина заместитель начальника городела полиции Александр Могилецкий. Наша группа уехала. Она да, уехала. Дико с Снимают так Снимают. и мне то есть хозяин приезжает забрать эти сигареты. Есть выданные эти цигарки? Да, точно. И еще ничего нема? Нет. Есть поясни этого продукта киевского. Есть поясни человека, который затребовал, который приехал туда. Движь, а два водитель запалы ночью? Нет, конечно. А вы знали, что там та точка працы? Я посмотрел. Да. да. А? Информации да. богатого. Не может быть. быстро, кто там занимается присутствованием. А, а кто Гулайт, да. Гулайт? Ну, сейчас ну, стоял еще. Стоящие. Так о какой борьбе с контрабандой может идти речь, если в нескольких километрах от границы местная полиция открыта крышу и точки нелегальной продажи сигарет и водки?